Сначала стирали, потом уже плюнули. Я все понял. Да, снова приобретайте. А у нас есть уже куплен. Есть. Кто будет ставить? Не Вот знаю. запись мы дальше будет вести. Не определялись еще? Нет, еще. А ваши тоже? Мы делаем все. Знаете, такая ситуация по стоякам, по канализационному. Вам сильно жмет время? Да. Если сильно жмет время, только за оплату. Если не сильно жмет, то тогда в середине декабря. Это уже завтра с диспетчером будете договариваться. От себя предлагаю вам от себя то, что я могу предложить, но то, что если вам быстро в среду можно сделать все. И стояк, и гребенка по кухне, и лампа. И сколько это стоит? Стояк 4500, гребенка 2500 и 1800 лампа. Ого. А если бесплатно, получается только труба? Бесплатно только вот эти, в середине декабря. В середине Приблизительно. декабря нас устраивает, не думаю, да? Сегодня 30-е. Через неделю? Да. Это я вам так говорю, это вам вообще, потому что у нас на очереди 10 стояков, и я уже знаю, что некоторые уже на 15 декабря уже стоят стояки. Так, а если просто без всего хорошо, то просто вот заменить, это же недолго? 4500. Нет, я имею в виду, вы говорите бесплатно, но кто-то же заказывает. Бесплатно, я Да. говорю по очереди бесплатно. Да, но кто-то же заказывает наверняка там тут, как вы говорите, там унитаз, раковина. Она, Естественно, у них мы дольше. будем просто вот этот. Или это будет по всему меняться, по всем соседям? Нет, вообще стояк меняется вот у отправки, столов, да? Вот оттуда и примерно вот до сюда. Все. Это вот у вас течь. А если Вот здесь, а если дальше, это дальше это завтра и послезавтра будет дальше. Мы работаем по факту. Где течь? Вот у вас течь, здесь течь. То есть берем выше течь и меняем кусок старушек. Все. Ну, в принципе, что? Так и где заявку тогда оставлять надо? Ну, бесплатно. На бесплатно? Завтра поэтому телефон звоните и все. Завтра с 8 до 5. А они вам, я просто запишу, что здесь происходит именно с вашим стояком. Вот, и она вам ответит, скажет, на какое время. Ага. А нам надо будет сами докупать что-то это? Или это вот сам вот этот вот, эта фиговина, она с вас? Нет, по или с стояку, нас? по стояку ничего не надо. Это все по стояку бесплатно. И все вот это, да? А с нас уже потом мы сами уже с подводкой будем, с унитазом. Вот, Сами будете с унитазом разбираться, с гребенкой, вот, ну, как бы до кухни, вот, с унитазом. А можно у вас номер телефона, если что, вот, если вдруг мы наберем? Запишите. Сейчас. Сейчас. Карандаш. А, вот карандаш. Сейчас я бумажку. Расценку, что нам знаете уже? У вас расценка можно, если Стоят 4500. полностью, да, получается? Это я вам считаю с материалом цены. Гребенка, канализация, то есть до кухни 2500. Угу. Компакт 1800. Компактный унитаз у нас. Да, это бачок с унитазом. Не, ну обычно, как я понимаю, меняют. Вот тут срежете, да, и тройник этот или как? Нет, я вам объяснил. Вот отсюда, вот это раструб, в него засовывается труба. Ну, надо новый раструб прокупать, если бесплатно теперь Да будем ничего делать. вам не надо вам покупать. Не, ну вот заменят тройник вот этот, нет? Тройник? Ну вот этот, вот как он Это называется? раструб вы называете, да, его? Вот этот стоячий тройник? Я просто не... Ну, как получается, он какой-то этот... Тройник он же получается на 3 этих. Ну что, у вас он целый. Это вам у меня есть. Никто. А так я вам говорю бесплатно, то, что вам сделают вот отсюда, от этого тройника, вот вашего, вот А отсюда. то что такое гнилое? Это Отсюда. ничего? Это не гнили, это сверху просто. Он мокрый там, кстати. Да, мокрый.
Ну, это вам просто оттуда вытащат, поставят манжеты, новую трубу туда вставят, и все, он там не будет. Это вот от этого раструба, я имею в виду, вот раструб такой же. Вот, и вот труба засовывается настолько туда, вот из него оттуда вытащат и соединят. Это вся бесплатная ваша работа. Ясно. А за 4500 тогда что предлагаете? Полностью. Полностью труба, да? Или тоже так же от этой? Нет, за 4500 я предлагаю скорость. Понимаете, если вы хотите тройник поменять, это плюс еще 1500. Это к этому еще 1,5. Да, если вы хотите тройник, вот именно вот этот поменять, ну, вместе с этим тройником. Потому что, я вам говорю, его никто не будет менять, он не течет. А вас не устроит, если, допустим, бесплатно плюс 1,5, а вы тройник поменяете? В смысле? Ну, вы придете сегодня бесплатно менять. Вы понимаете, то, что мне на день бесплатно выписывают на смену, меня там уже деньги не волнуют, мне как бы справиться до вечера. Понимаете? Они пишут от и до, что знают мое время, сколько и как и что делают. А тройник, наверное, меняется именно с вот этим вот, да, с трубой. А, да, там же труба получается, точно. У вас просто в перекрытии, вот в полу, еще вот такой раструб стоит. Вот. Мы отбиваем аккуратненько, и там вот, где-то примерно сантиметра 2, и лезем туда. А это долго же вообще? Вы до вечера не справитесь? Я говорю, вы говорите, что про бесплатно? Нет, если вам 1,5 закинут, чтобы вы поменяли. Нет, он так говорит, что он не может. Потому что у него и так заявок много, он не сможет. Не, вы до вечера справитесь, но до вечера сколько там выбить в времени? Полчаса, час? Тройник вот этот выбить занимает вот, ну, в общем, где-то приблизительно часа полтора. Ну, вот. То есть я терять буду за полтора часа 1500 вот эти рабочих, как бы у меня премия 5800, и чуть не охота ее терять. Нет, за 4500 готовы работать, за 1,5. А, вы имеете 4500 плюс 1,5, все, мы меняем. Ну, только вы так, да, меняете? Да. Нет у меня отдельности. Тут я бесплатно меняю, тут я за 1,5, у меня нет такого. Я пришел комплектом к вам, все сделал, уехал, все, от и до. Понимаете? А как с соседям подниматься, чтобы они там не спускали воду? Или Это как? уже наши проблемы. Ну, получается, по всем соседям пойдете тогда, да? Они... Ну, у вас какой, второй этаж, да, получается? Третий. Третий. 2 этажа несложно предупредить. Потом на четвертом никого не пустите. Мы отключаем вообще стояки холодной горячей для этого. Даже при желании им будет не попользоваться, ну да. А принудительно ходим, еще бачки сливаем. Ну, чтобы не включали, не сливали. Все. От вас только решение либо платно, либо ждать бесплатно, ну, числа 15-20 декабря. Все. Понятно? Ясно, да. Контакты я вам оставил, вам решать. Спасибо. Спасибо, до свидания. До свидания.